Друзья, всех приветствую на своем канале. В общем, чем хочу сегодня заняться. Появились посторонние звуки вот в этой области. Вот здесь вот. Я сейчас не буду запускать двигатель, потому что у меня слегка постукивает один из клапанов. Ну, выработка уже на распредвале, поэтому вы навряд ли сможете что-либо услышать. В общем, такой звук, как будто, знаете, скрежет. Сначала мне показалось, что как будто бы раскрутился нижний шкив. Но там я все затянул хорошо. И при, в общем, увеличении на педаль газа, когда давлю, начинает звук возрастать. И заметил, что расслабился ремень. Но вот сейчас интересно, как будто бы он подтянулся или, скорее всего, ну, немножко в положение такой скорости стал автомобиль, что как будто бы вроде бы и натянутый. Но на самом деле у него появился довольно-таки что-то свободный ход. Я там как пытался, как мог, в общем, оживить натяжной ролик. Не знаю, вот правда дело в нем все или нет. В общем, купил вот такой вот новый ролик. Давайте я покажу. Стоит 3500 тенге. Не знаю, что с тем, но больше там вроде бы как бы скрипеть нечему. Скрипеть нечему. Как бы вот такой звук, как будто, знаете, что-то раскрутится, что-то такое разбалтывается. Подумал, конечно, еще на помпу. Но сейчас еще будет все ясно. Но помпа, как вы знаете, помпа, в принципе, у меня новая. Помпу новую я ставил. Поэтому подозрение пока что на натяжной ролик. В общем, сейчас буду все разбирать, смотреть. Мне надо что сделать? Мне надо будет снять вон тот нижний шкив. И уже когда я его уберу, я смогу тогда всю натяжной ролик. Почему-то вот на том ролике, который там стоит, я пытался... Так, ну вот так вот делаешь, да? Вот я вот, честно говоря, уже начал сомневаться. Так, ну я тоже вот там пытался вот так вот зажимать. Потом болтом отсюда прижимать. Но ролик, он как бы не менялся. Как сказать. Вот у меня на другом автомобиле немножко другая система. Вот на вот этом вот. На экотековском. Там вот эта вот часть, она немножко как бы движимая. Не вот такая вот сильно пружинистая. Так, ну, у этого, конечно, люфта нету, а на том мне показался, что появился люфтик. В общем, сейчас буду разбирать, смотреть, вместе посмотрим, что с тем роликом. В общем, вот так вот. Ну все, сейчас вот здесь вот разберу и продолжим. Так, друзья, все-таки решил я запустить двигатель, чтобы наглядно вам показать. Так, ну что интересно, сейчас вроде как бы такого звука сильного нету. Звука нету, но через какое-то время он появится. Просто, видимо, постоял двигатель. Но вот когда я, например, начинаю ездить, в общем, такое начинает происходить. Сейчас у меня немножко постукивает клапан. А здесь такой, знаете, как будто скрежет. Какой-то скрежет, как будто что-то болтается. Ну, я думаю, если в дороге я буду ездить, это потом о себе даст знать. Так, давайте, вы не знаете, еще вот я обычно с салона. Ну, вот что интересно, сейчас нету звука этого. А вот когда я несколько дней назад ездил, прям вот всю дорогу еду и вот так, как будто сейчас что-то открутится, что-то отломается. Но сейчас нету, интересно. Но в любом случае сейчас буду натяжной ролик менять. Я думаю, проблема в нем. Не знаю, еще машину поддомкратил, ну как поддомкрачивание может на это повлиять. Ну, в общем, вот так вот. Ладно, в общем, займусь сейчас, раскручу там все и буду менять уже натяжной ролик. Потому что в любой момент в дороге может
снова начать это все происходить. Так, друзья, в общем, открутил я вот этот вот шкив. Вот он вот, с трудом открутил. В общем, я сейчас использую паклю для того, чтобы вот это все дело не раскрутилось, потому что у меня уже бывали такие случаи. Вот этот шкив начинает разбалтываться, раскручиваться. Я уже не знал, что делать, и, в общем, и на герметик что только не делал, сажал. Вот сейчас посадил на паклю, и все нормально. Снова почему-то начало набегать масло, только заменил сальник распредвала, и снова, как видите, идет откуда-то течь. В общем, уже тоже замучился с этим. Так, теперь задача сейчас мне раскрутить вот этот вот ролик. Вот, честно говоря, не хотелось бы сбивать никакие настройки ГРМ. Для этого, в общем, что надо будет сделать? Вот здесь я что-то подставить, наверное. Потому что сейчас все расслабнет. Мне хотелось бы как снять в таком положении все и поставить. Так, в общем, сейчас чем-нибудь подопру. И здесь надо будет чем-то зафиксировать. Ну и приступить к замене уже. Значит, смотрите, что я сделал. Поставил вот такие вот клинышки от выравнивающей системы для плитки. И сюда поставил. Так, раскручиваю болт. Так, хорошо бы, если как был ролик, так мы его и поставим. Так, ну давайте теперь смотреть, что с ним. Не, ну знаете, честно говоря, я не вижу пока в нем никаких проблем. Не хватало, чтобы еще помпа вышла из строя. Это нежелательно. Так, давайте-ка. Давайте вот так я от руки повращаю. Ну, какой-то, честно говоря, люфтик есть. Люфтик, не знаю, насколько это серьезно. Немножко что-то легкое колебание. Так. Такие вот дела. Последнее время, пока промывал систему, может, и вода где-то попадала. Ну вот какое-то легкое биение такое есть. Вот сейчас вот делаю, как будто бы за что-то зацеп идет. Ну, не знаю, в общем, одно из двух. Мне почему-то казалось, что роликом что-то не в порядке, но он, в общем-то, ничего я пока не вижу на нем. Люфта нету. Так. Все нормально. Это плохо, если будет. Если дело в помпе, заменить тоже не проблема. Так. В общем, такие вот дела. Ну все, друзья. Ставлю ролик на место. Ну как на место, не этот. В любом случае я поставлю сейчас новый. 2 раза я тоже не буду делать. Тем более, что надо все это в любом случае проверить. Если это не ролик, значит, что уже помпа получается. В общем, сейчас поставим и посмотрим. Но опять-таки на это надо время, наверное, чтобы почувствовать разницу по работе, так сказать. Так, в общем, запустил я двигатель. Сейчас пока не соединил еще ремень генератора. Ну, звуков нету.
Не знаю из-за чего. Как вы знаете, вы же видели, что и на том не было. Вот сейчас я обратил внимание, смотрите, что болтается у меня генератор. Так, давайте я выключу двигатель. Хочу показать, болтается генератор. Вот видите, да? Ну не знаю, может быть тоже от этого. Вот здесь разболтался болт. Но здесь, по идее, еще должна такая пластина стоять, удерживающая. Но я ее в свое время убрал. Не знаю, то ли она мешала, то ли что. Так, и вот... Ох ты. О, вот здесь я вообще раскрутился, оказывается, болт снизу. Смотрите. Болтается все. Так, ну, кто его знает, может быть и в этом. Какая-то болтанка происходит, что ли. Не, ну генератор конкретно. Единственное, что, конечно, когда он же в натянутом состоянии стоит, может быть и удерживало его. По идее, я как думал, он его стягивает между собой, ремень генератора. В общем, друзья, пока что вот на этом все. Сейчас все соберу. Посмотрим, поездию какое-то время, и будет уже понятно, в чем, что и как причина. Ну, на этом пока что все. Всем спасибо за просмотр. Ждите моих следующих видео на эту тему. И всем пока.